Бакунин Лайв. Всем привет! С вами снова дайджест из мира электрических авто и беспилотников. Сегодня в выпуске: русские хакеры и Tesla. Amazon закупает электрические минивэны. Производитель лидаров выходит на IPO. Polestar обошел Теслу в Северной Европе и открывает салоны по всему миру. Японский летающий автомобиль, российский электромобиль Zeta под угрозой и многое другое. Подписывайтесь на канал и поехали! Наши снова отличились. Илон Маск подтвердил, что 27-летний русский Егор Крючков планировал хакерскую атаку на Gigafactory. Он пытался подкупить работника фабрики, также русскоязычного, за $1 миллион, чтобы тот внедрил вирус в систему. Вирус должен был стать причиной утечки информации из системы, за которую Крючков планировал запросить $4 миллиона. Работник Tesla сотрудничал с ФБР и записал разговоры с Крючковым. По словам работника Tesla, злоумышленник хотел преподать урок компании и самому Илону Маску. Егор был задержан ФБР при попытке покинуть страну через аэропорт Лос-Анджелеса. Странно то, что преступник прилетел в США лично. Такие атаки обычно проводятся на приличном расстоянии, лучше с другой стороны земного шара. Многие обозреватели рассуждают о том, что хакеры могли бы добраться не только до программного обеспечения Gigafactory, но и до софта автомобилей, у которых есть функция автопилота. Ну и так, для справки, хороший программист на заводе Tesla в Калифорнии, даже не менеджер, зарабатывает порядка $500 000 в год. А с учетом безумного роста акций в этом году, возможно, и более миллиона. Имеет смысл рисковать? Amazon всерьез настроился на электрификацию парка своих минивэнов и грузовиков-доставщиков. Мы уже рассказывали о контракте Amazon с Rivian на 100 тысяч электрических грузовичков. Теперь же Amazon заказал 1800 электрических минивэнов у Mercedes-Benz. Заказ стал частью программы под названием The Climate Pledge, или климатическое обещание, которое направлено на уменьшение выбросов в атмосферу. Amazon доставляет огромное количество товаров ежедневно. Я сам их постоянный клиент. В США люди почти перестали ходить в магазин и заказывают все по интернету. А во время пандемии эта тенденция только усилилась и распространилась на продукты питания. Итак, Amazon заказал 1800 новых электрических доставщиков. 600 — это минивэны и Vito, и 1200 — автомобилю большего размера и Sprinter. И Sprinter оборудован батареей емкостью 55 кВт-часов и сможет проехать 150 км на одном заряде. Грузоподъемность 900 кг. У минивэна поменьше и Vito батарея емкостью 41,4 кВт-часа с запасом хода все те же 150 км. Емкость батарей даже ниже, чем на моем Nissan Leaf Plus. Но я уверен, что Amazon прекрасно понимает, на какие маршруты будут ставить электрические Мерседесы и как будут их заряжать, поэтому просто плясали от экономической целесообразности. Честно сказать, объем заказов не очень впечатляет. Капля в море для такого монстра, как Amazon. Bloomberg предсказывает, что рынок продаж электрических коммерческих грузовичков составит 500 тысяч штук к 2025 году. Вот тогда и будем считать наших цыплят. Luminar Technologies выходит на IPO с оценкой в $3,4 миллиарда. Помните наше интервью с Ильей Грином из Luminar? Его можно посмотреть вот здесь. Компания производит лидары, лазерные радары для зрения беспилотных автомобилей и программное обеспечение для них. Luminar пошла по пути слияния со SPAC-компанией Gors Metropolis. Использование компании пустышки упрощает процесс. Такая схема начинает пользоваться спросом. Например, производитель электромобилей Nikola закрыла подобную сделку в начале июля 2020 года. Polestar – премиальный бренд Volvo.
хотя многие считают, что Volvo и сам премиальный, куда уж выше, планирует стать настоящей звездой автомобильного мира. В июле модель Polestar 2 получили заказчики из Швеции и Норвегии. В августе продажи Polestar 2 в этих странах уже обошли Tesla Model 3. Помните наш ролик про потенциальных Tesla-киллеров? Может, мы и не так ошиблись? В Германии Polestar работает на базе салонов Volvo, и одновременно Polestar открывает свои собственные салоны. Первый Polestar Space открылся в Дюссельдорфе. К концу года планируется 50 салонов по всему миру. Пойдут по стопам Теслы. В салонах можно будет осмотреть автомобиль и сделать тест-драйв, а все заказы только онлайн. Японцы объявили о том, что первая в мире электрическая летающая машина SkyDrive, в нее, кстати, вложилась Toyota, успешно прошла тесты с человеком на борту. Мир давно хочет заставить машины летать. Недавно мы рассказывали про летающую машину от голландской компании PLV под названием Liberty. Она ездит и летает, получила все разрешения и готова к серийному производству. Но работает она на двигателе внутреннего сгорания. SkyDrive же электрическая. Японцы молодцы, и новость многие заметили. У авто 2 пассажирских места, 8 пропеллеров, грузоподъемность 500 кг, максимальная высота полета 500 метров. Скорость 60 км в час. Дальность полета примерно 20-30 км. Недавно на канале мы рассказывали о московском стартапе Flyka Aero, чьи летающие такси еще не прошли подобные испытания, но по характеристикам имеют множество преимуществ. Пожелаем успехов CEO Максиму Левошину и его команде. Появились первые изображения серийного российского электрического автомобиля Zeta. Собирать будут в Самарской области, а продавать планируют как в России, так и за рубежом. Однако запуск производства пришлось отложить из-за нехватки средств. Экспертный совет Фонда развития промышленности отказался предоставить ей кредит в размере 99,9 миллионов рублей. Представители фонда считают, суммы собственных средств и этого кредита компании не хватит, чтобы начать производство. Им нужен инвестор, который поверит в автомобиль. Вот когда он появится, фонд рассмотрит заявку еще раз. Кажется, проект канет в лету, как и Йо-мобиль. Разработчики беспилотного автомобиля Cruise обучают автомобили не только распознавать объекты на дороге, но и понимать язык тела людей на проезжей части. Специально нанятые разработчики компьютерных игр обучают беспилотники, используя технологию захвата движений. Для записи основных поз, движений и жестов пригласили 5 волонтеров из команды инженеров Cruise, различающихся по комплекции, возрасту, росту, весу и полу. Использовались 19 сенсоров, закрепленные на различные части тела. Добровольцы в течение недели обучали автомобили, демонстрируя основные жесты, причем выполняя их с различной интенсивностью и разными руками. Очень скоро беспилотники станут естественной частью жизни, и чем лучше они будут подготовлены, тем безопаснее это будет выполнено. Если вам понравился сегодняшний дайджест, подписывайтесь на канал и не забывайте ставить лайк. На связи Бакунин.